Всем привет! Вы на канале Даша Техник, и сегодня я вам хочу рассказать про самые необычные и интересные экспонаты форума Армия-2024. Итак, поехали! В этом видео я покажу самые интересные экспонаты форума Армия-2024 и расскажу об организационных проблемах и о моих впечатлениях от стендов ведущих отечественных производителей техники и мои эмоции от посещения мероприятия. В этом видео Россия вооружает свои маршрутки, ставит на крыло самолеты Второй мировой войны и создает свой Waffen-Trager. И если основной темой прошлого форума Армия-2023 были беспилотники и борьба с ними, то в этом году было очень много сухопутных боевых роботизированных машин и малых средств обеспечения мобильности боевых подразделений. Давайте я все покажу на наглядных примерах. Ну а больше моих фото и видео вне моделизма вы можете найти на моей страничке на Boosty. Там вы также сможете поддержать мою деятельность и попасть в титры к видео. Ссылочка на Boosty есть в описании к видео, так что тоже рекомендую подписаться еще и на мой Telegram. Там оперативно выходит информация о моих новых видео на канале Dasha Models и Dasha Техник. Ссылочка на Telegram есть тоже в описании. Ну а самый главный экспонат форума Армия-2024, на мой взгляд, это самоходное орудие «Клевер». Как сделать так, чтобы относительно устаревшая гаубица Д-30 стала актуальным типом артиллерийского вооружения, еще способного серьезно осложнить жизнь оппоненту? Ответ был найден на военно-технической выставке форума Армия-2024, где была представлена классическая Д-30, которая установлена на роботизированную платформу МТС-15 «Клевер». И сообщается, что такое гусеничное шасси будет незаменимо в противоборстве пехотным подразделениям и уничтожению артиллерийских установок, потому что максимальная дальность и мобильность платформы 15 км. Пушка оснащена барабаном на 4 выстрела, который перезаряжается в автоматическом режиме. Установка может разгоняться до 12 км в час с запасом хода до 120 км. Управляется роботизированная САУ-оператором с расстояния в 500 метров замаскированных позиций. И также было показано несколько роботехнических изделий, призванных облегчить снабжение войск на переднем крае, например, изделие «Омич-Огонек». Грузоподъемность роботехнической платформы около 200 кг. Также на робота можно выгрузить боевой модуль. А мобильность военных на передовой предлагается реализовать при помощи электромотоцикла «Койот», и он обладает следующими характеристиками. Разработан российскими инженерами и мотокроссменами. Он защищен от влаги по стандарту IP67, то есть может пережить погружение в воду на 1 метр. Имеет быстросъемную батарею, способную держать длительные нагрузки. И также имеет максимально простое, интуитивное, понятное управление. А танковая тема была несколько уменьшена по сравнению с прошлыми форумами. Не было даже стенда Уралвагонзавода, а на экспозиции отсутствовали танки Т-62. А наиболее интересным танковым экспонатом оказался Т-90М «Прорыв» с минным тралом. В современном Т-90М «Прорыв» от оригинального Т-90 Владимир осталось немного, и не будет большим преувеличением сказать, что Т-90М по сути это новый основной боевой танк. Так, в рамках модернизации, проведенной в 10-е годы, в Т-90 были изменены практически все основные системы. Улучшенная машина вобрала в себя все лучшее от моделей АМ и СМ, и при этом практически полностью изжила недостатки обоих модификаций. При разработке конструкторами был учтен и уже имеющийся армейский опыт эксплуатации различных моделей Т-90, а в рамках модернизации 90 получил и новую башню, и систему управления огнем «Калина», и новую информационно-управляющую систему. Отечественные конструкторы заменили в танке автоматическую систему подачи снарядов, адаптировав ее под возможность использовать новые боеприпасы. Была модернизирована и танковая пушка. Также танк оснастили зенитной установкой калибра в 12 мм. Отдельное видео про танковые экспонаты форума Армия-2024 ожидайте в самое ближайшее время. А также во время форума проходила демонстрация трофейной техники, и вы ее могли видеть в экспозиции парка Патриот и также на Поклонной горе в Москве. А у меня есть на канале несколько очень подробных видео об этих трофеях, так что рекомендую их посмотреть. А тут были в основном экспонаты, которые уже засветились в моих видео, кроме одного бронеавтомобиля Рошель Сенатор. А данная модель собрана на базе гражданского автомобиля Ford 550, у которого нет полного привода. Это одна из причин, по которой он и не предназначен для бездорожья. Данный экспонат был брошен во время освобождения города Волчанска. Фактически он достался нам на ходу. Его экипаж испугался и покинул автомобиль, рассказал один из военнослужащих. И мне кажется, что именно этой экспозиции очень не хватало на прошлом форуме Армия-2023.
А это могучий БРМ-80, и он произвел на меня впечатление. В России есть техника, которая сможет потянуть даже тяжелые зарубежные танки. Это созданная в Омске бронированная ремонтно-эвакуационная машина БРМ-80. И она создана на базе летающего танка Т-80У. Его так прозвали за красивый прыжок с трамплина во время испытаний. А надежда на то, что БРМ-80 потянет многотонные машины, оправданы стоящими на ней газотурбинными двигателями мощностью в 1250 лошадиных сил. Масса ее самой 46 тонн. Однако, в отличие от танка, она не так нагружена оружием и боеприпасами. А экипаж состоит из 4 человек. Это механик-водитель, командир, слесарь-специалист по системам и сварщик-такелажник. А благодаря броне она может утаскивать танки прямо с поля боя, и пока непонятно, можно ли будет с помощью ее угонять вражеские танки, но исключать такого оригинального применения машины тоже нельзя. А эту «Газель» боялись даже чеченцы, и вернее это Соболь с пулеметной турелью, и говорят, что на такой машине воюют чеченские подразделения в зоне СВО. А поначалу этот самолет я приняла за машину Второй мировой войны. А точнее, мне показалось, что это Як-9. И, кстати, у меня на канале есть очень подробный обзор этой исторической машины. Но все оказалось проще. Это учебный самолет АК-3.0, и он предназначен для обучения пилотирования, а также для повышения летной квалификации, обучению высшему пилотажу и для авиационных гонок и аэрошоу. Облик самолета повторяет очертания лучшего самолета-истребителя Второй мировой войны – Яковлев Як-3. Предусмотрены одно- и двухместное исполнение фонаря. Силовая установка на базе авиаконверсии автомобильного двигателя, включающая как редуктор, так и оборудование для акробатического применения. Самолет оборудован быстродействующей парашютной системой. Впервые на форуме можно было вблизи рассмотреть ФЛОКС. Это САУ предназначается для поражения живой силы артиллерийских и минометных батарей, ракетных установок, бронированных целей, а также огневых средств и пунктов управления противника. Самоходное артиллерийское орудие 2С-40 было построено на платформе полноприводного автомобиля повышенной проходимости «Урал» с колесной формулой 6х6. Машина имеет пятиместную бронированную кабину, в которой располагается водитель и артиллерийский расчет из командира орудия и заряжающего. Возимый боекомплект у Флокса тоже защищен броней, способный выдержать попадание пуль и осколков. В задней части автомобиля на поворотной площадке находится необитаемый орудийный модуль, наведением которого управляет командир со своего рабочего места в кабине машины. Иными словами, при стрельбе из орудия снаружи САУ находится только заряжающий. Официальное сообщение о начале серийного производства САУ-2С-40 появилось 15 августа 2022 года, и не исключено, что на принятие заказчиком решения наконец-то пустить ФЛОКС в серию серьезно повлияла специальная военная операция. А как бы ни менялась тактика российской армии, сколько бы ни сменилось министров обороны, где бы и не были какие войны, в российской армии стабильно одно – УАЗ-буханка. А перед вами командно-штабная машина на базе УАЗ-буханки. Она оснащена станцией радиоэлектронной борьбы, системой спутниковой связи, тепловизором и даже Wi-Fi маршрутизатором и LTE-модемом. И да, гражданские системы связи тоже активно применяются военными для проведения специальной военной операции. Буханка – это один из самых востребованных автомобилей в армии. И также среди этих автомобилей велики потери. Автомобиль не бронирован, и поэтому на местах пытаются своими силами повысить живучесть ульяновского внедорожника. Как один из вариантов, это противоосколочный подбой из композитных материалов. И понятно, что от прямого попадания этот апгрейд не спасает, но шальной осколок он задержит. А стенд автозавода «Урал» немножко подкачал. В прошлом году было представлено много интересных экспонатов, и об этом стенде у меня выходило отдельное большое видео. А в этом году они выставили свой первый грузовик, который встал на конвейер в МИАСе, и это Урал-ДИЗ-5В. И да-да, московский автозавод стал родоначальником и для уральского гиганта тоже. А я не против преемственности поколений, но мне кажется, что лучше бы сконцентрироваться на новых разработках. А из нового это арктический автопоезд. И на прошлых двух форумах были представлены арктические автобусы, а на этот раз время настало брутального автопоезда. Автозавод «Урал» представил арктический автопоезд, состоящий из тягача с колесной формулой 6х6, с каркасной панельной кабиной и активного полуприцепа с ведущими колесами. Этот автопоезд можно использовать для различных задач при низких температурах до минус 50 градусов по Цельсию. Активный привод полуприцепа мощностью в 72 кВт может включаться по необходимости для увеличения проходимости автопоезда.
Колеса полуприцепа вращает собственный дизель-генераторная установка мощностью в 100 кВт, размещенная в технологическом отсеке полуприцепа. Энергетическая установка также может работать в качестве мини-электростанции для питания внешнего оборудования. Автомобиль может проехать более 500 км без дозаправки, а все топливные системы оборудованы обогревателями и рукавами для предотвращения застывания топлива в условиях низких температур. А вот автономные автомобили не были представлены на этот раз на форуме заводчанами из МИАСа. Так что ждем следующий форум, может быть, за 2 года их разработки продвинутся дальше. И мне очень запомнился этот брутальный огромный бронированный эвакуационный тягач «Контур» на узлах четырехосного КАМАЗа. И при этом грузовик способен эвакуировать машину массой до 45 тонн. То есть теоретически он даже способен тащить за собой танки советской танковой школы, что, если честно, верится с трудом. Но БТР утащить он вполне должен быть способен. Машина была показана на стенде Рособоронэкспорта, что намекает на ориентацию этой машины на зарубежного заказчика. А на форуме было представлено еще несколько машин на базе четырехосного КАМАЗа, и более подробно о них я вам расскажу в своих следующих видео. А перед вами тракторный путеукладчик ПБ-5. И это механизированный комплекс трактора с прицепной частью, представляющий из себя портал, шарнирно опирающийся на 2 гусеничные тележки и предназначенный для укладки железнодорожных путей. Челябинский механический завод начал проектирование оборудования для укладки ЖД-путей, точнее прицепной части тракторного путеукладчика ПБ-5, а также технологическую подготовку к производству в марте 2020 года по техзаданию Главного управления железнодорожных войск. Предварительные испытания прицепной части путеукладчика успешно завершились в июле 2021 года. Наработка составила более 1500 моточасов, и по итогам испытания на вооружение был принят ПБ-5. Тракторный путеукладчик может укладывать и разбирать железнодорожный путь с длиной звеньев 12,5 и 25 метров, общей массой до 20 тонн. И на форуме в этом году было представлено большое количество мотовездеходов и различных установок на их базе. И согласно данным от Минобороны, более 500 вездеходов ДТР-Кросс 1003 уже поступили в армию. Уже поступают и первые отзывы, и в целом бойцы оценивают новинку положительно. Ее называют удобным средством для решения транспортных задач в ближних тылах, подвоза боеприпасов и иных грузов и эвакуации раненых и тому подобное. А о применении в качестве легкой разведывательной машины или транспорта для дозора пока не сообщается. А возможно, разведчики уже осваивают новый вездеход и просто не делятся своим опытом. И я хочу отдельно поделиться своими впечатлениями по посещению форума. В этом году не были предусмотрены дни для массового посещения. Это было связано с повышениями мер безопасности. На въезде в парк были огромные пробки. Я провела в машине, ожидая въезда, более 1,5 часов. И я думала, что это связано с ужесточением мер безопасности. Но сам досмотр машины инспектором занял не более минуты. А проблема с въездом была чисто организационная. Очень странно работали шлагбаумы. Их было всего 3 на такое большое количество желающих. Но, к слову, безопасность была организована на высшем уровне. Во время нахождения в пробке можно было понаблюдать, как работают локаторы на панцире в боевом режиме. А на парковке стояла установка ЗУ-23-2 на довольно редком шасси БАЗ. И причем орудия были направлены на колонну въезжающих машин. И также были проблемы с питаниями. Тут тоже что-то не рассчитали, и я стояла в очереди за едой больше 40 минут. Ну а в целом, на фоне того, что выставка МАКС не проходит уже более 3 лет, так что спасибо большое организаторам, что все-таки удалось провести этот форум, хоть и в таком усеченном формате. И мне кажется, что прошлогодний форум 2023 был более масштабный, и он был представительнее, и на нем было представлено больше новинок, чем на выставке в этом году. А скоро у меня выйдет цикл видео, где подробно я разберу каждый экспонат. А больше видео обо всех экспонатах прошлогоднего форума «Армия-2023» есть у меня на канале и в ВК, и в Рутюбе, и на Дзене, и на Ютубе. Так что увидимся в новом видео. До новых встреч. Пока-пока.